Морской воздух необычайно полезен для организма. Ведь недаром его так рекомендуют для людей, желающих поправить здоровье. Все дело в оптимальном сочетании морской соли, содержащей ионы хлора и натрия. Хотели бы вы оказаться на море? Представьте, теперь у уральцев есть такая возможность. Ученые давно заметили благотворное воздействие на организм соляных пещер, которые способны заменить целый день пребывания на морском побережье. Телеведущая Алена Костерина попробовала на себе и заметила эффект от процедуры. Я нахожусь здесь всего пару минут, но чувствую, как-то лучше и легче дышится. Во время нахождения в соляной пещере кровь человека насыщается кислородом, укрепляется иммунитет. Также соляные процедуры хороши для лечения заболеваний дыхательных путей, нервной и сердечно-сосудистой систем и профилактики частых простуд. Дмитрий, я знаю, насколько полезны природные солевые пещеры. Вот такие вот пещеры, они чем-то отличаются от них? Да, отличаются. Есть одно отличие. То, что мы можем контролировать здесь уровень концентрации на сеансе в зависимости от заболевания и вентилировать пространство после каждого сеанса. Польза та же самая. Микроклимат соляной пещеры или галокамеры воссоздается с помощью специального аппарата – галогенератора, распыляющего микрочастицы соли. При этом обеспечивается постоянный контроль за уровнем концентрации соли, влажностью и температурой. Во время сеанса действительно чувствуешь, как расслабляешься, забываешь обо всем, как будто побывал на море. Море близко. Почувствуйте всю лечебную силу морского воздуха, не уезжая из города. Проведите праздники с пользой для души и тела. Мы работаем с 1 января, а до Рождества первый сеанс в подарок.